Путешественники, туристы часто перемещаются от одной достопримечательности к другой. Мы приезжаем, делаем пару фоточек, снимаем видео и уезжаем. И редко, когда появляется мысль о том, чтобы остановиться и просто посмотреть. Не снимать контент, не торопиться к следующему месту, а просто остановиться и представить, что мы здесь живем, в этой стране, например. Мы можем смотреть на это каждый день, для нас это обыденность, и просто подумать о чем-то своем. Просто насладиться своим моментом, насладиться природой. Мне кажется, это бывает так редко, по крайней мере, я поняла, что не часто могу себе позволить просто сесть и смотреть на явления природы.